сезон 2, серия 1. И вот я вам хочу рассказать отличия сезона 2 от сезона 1. Во-первых, в сезоне 1 я сделаю небольшое обновление канала. Во всех видео обязательно напишу субтитры. Также я буду делать новое видео про экономию времени и так далее. Про резинки. Но резинки выйдут, наверное, через неделю. Понимаете? Мне просто через неделю бабушка приезжает. И вот, давайте же уже смотреть второй сезон, первую серию. Итак, о чем будет посвящена эта серия, придется разобраться нам всем. Ужас! Что? Вставай! Что? Если бы они были людьми, они бы сделали вот так. Тише, говори, что это, что мы думаем, банка похитить. А как же у них похитить яйцо? Смотрите! Это одно яйцо. Это одно яйцо. Но у них же будет и другое. Как вам непонятно? Ну да. А свиньи конструировали какую-то там странную, да, очень-очень странную машину. Итак, дедушка Свин, он мастер в своем деле. Он попросил нас пока что сделать рекламу. А реклама наша простая. Ешьте фрукты и овощи. В них достаточно много витаминов. Особенно вкусные для меня яблоки. Выбирайте сами, что вы захотите. Что вы захотите есть. Что вам вкуснее всего. Там вот мой младший брат. Миша, скажи привет. Привет. Он смотрит мультики. Вот мой младший братик. И вот смотрите, я тебя не снимаю. И вот смотрите, я иногда захожу на этот телевизор. Мы смотрим через YouTube там на этом телевизоре. Мой братик выключил, ну ладно. Я и захожу в YouTube и смотреть свои серии. Ну ладно, я сейчас братику включу. Мультик дедушка Свин уже, кажется, сконструировал. Я пойду проверю. А что это? Представляю, птица-отгонятор. Он отгоняет любую птицу на некоторое расстояние. Например, к вам пришла в гости птица и хочет отобрать у вас обед. Просто нажмите на эту
Кнопочку режиссер, пожалуйста, нажми. И все, поехало. Все отдувает как вентилятор. Ладно. Чик-чик. Ставим под дуло. Ставим на дуло эти яйца. Чик. Теперь свинки. Ой, птицы. Что? А вон ваши яйца. Сначала рогатка. Идейка. А что бы нам не воспользоваться рогаточкой? Получайте, распашайтесь. Ау! Больно, больно, больно. Придите в яйца. Ура! Победа! Спасибо, Матильда. Итак, мультик закончился.